стрим в потоке, все хорошо. Вот это сериал. Открыла свое истинное лицо. Минутка кринжа на канале Агентский Channel. Всем привет, здравствуйте, добрый вечер, дорогие зрители, слушатели, Добрый. подписчики. Внезапно совершенно наше небольшое комьюнити просмотров сериалов расширилось. Об этом будет подробнее рассказано завтра на нашем генеральном стриме на главном канале на Твиче. А сегодня мы смотрим замечательный сериал, как он там называется еще раз, «Последнее, что он сказал мне». В одной из ролей играет Николай Костер-Вальдау. Именно поэтому мы смотрим сейчас этот сериал. Да. Но, скорее всего, там будет больше всего Дженнифер Гарнер. Там как бы... Да, для нас этот сериал будет, ты знаешь, так Николай Костер-Вальдау и друзья. Эко. Да. Эко. Ладно, все. Потекла водичка. Tell me there's orange chicken in that bag. Am I new here? Ooh. You're a little new. Ща лопну. I'm still in it. Лопнешь, блядь. Я сейчас лопну. You are not helping. Аж тиска зачесался. Почему не Я все одну мужчины тебя. такие, как... Или женщины, как Николай Костер-Вальдау? Нахуй женщин, блядь, похуй. Пускай все будет, Согласна. как Николай Костер-Вальдау, блядь. Anyway, Судя по Толку от синапсису. них нахуй вообще никакого. Плюс. Пусть Коля будет. Пусть Коля будет вместо всех. I was talking about our anniversary. Как это можно смотреть 14 дубляжи? months. This was Как глаза happening. от давления лопнут. And my Как life тяночку, was короче, over. просто волосы теребить вот так. But I didn't get to have that. А чё? Absolutely. Для Я этого Абсолютно. слушаю всё. титры. liar. Я слушаю все, что он говорит. Мне похуй на всех вас. Morning. Do you Представляете, think вот так anchovy вот? garlic dressing? А I was можно thinking так? of making the. I'll wait out front. Симпатичная. Да, согласен. Maybe I'll Такая start на running 6 them. из 10. Ну, Осуждаю. ты тут, конечно, преуменьшил. Say. Ну такой прям папа. Got it. Не, ну он здесь реально как батя разруливает. Вот, то вот есть именно. Такой большой, What's the point of letting сильный. me get my permit if you never even let me practice? Пацаны, если что, у меня настолько фиговый интернет, что я смотрю это в 240p. Сан-Франциско. Да, целуй пипыска, да. Угу. Просто есть некоторые мысли. Не знаю, услышали меня мама там параллельно или нет, не столь важно. Короче, вот это сейчас было написано, ну даже не важно, рукой Вальдау или нет. Ну, скорее всего, да, потому что обычно сам актер пишет. Но опять же, тут не это важно, а важно то, что там написано именно печатными буквами. И я, когда, помню, маме сказала еще, учась в школе, что... Точнее, она увидела в тетрадях, что я по английскому языку пишу именно печатными буквами. Она такая, а что это такое? Почему, типа, вы не пишете прописными? И, естественно, все было так, ну, так задан вопрос, что, типа, я пишу печатными, типа, я даун. Вот. Угу. Но как бы выяснилось-то потом, я неоднократно это... Теперь-то я уж точно это знаю и наверняка, а раньше я, ну, натыкалась и в процессе осознания того было, да, что это на самом деле так вот правильно. Ну, даже не то, что правильно, ну, так просто делают. Да, у них есть прописные буквы, но вот мы сейчас видим, печатными пишут. Это не только здесь. Это так вот, ну, буквально везде. Ну, согласись, тоже видел, да? Я тебе даже больше скажу, потому что когда я учился в школе, все писали прописными буквами, я писал печатными. Я тоже. И несмотря на то, что мне там что-то говорили, что это неправильно, но мне было фиолетово, потому что я во всех медиа, которые только мог видеть на английском языке, я видел, что там пишут печатными буквами, и мне было абсолютно пофигу. Ну, Так типа, что типа да. я считал это правильным. Мне было без разницы. Поэтому я всегда действительно печатал. Ой, тоже писал печатными. Да. 23:07. Согласен, я бы тоже так засыпал каждый день. Спечатай, в рамочку поставь что-то. How you do what you do. Какой полет. Use oak, distressed pine, cedar. What's your favorite? Сосну. I don't play favorites.
Сосни. Good to know. Вот всегда бесило, что вот апокалипсис, сука, произойдет, но в школу ты должен идти. Ну, сейчас буквально у девчонки отец пропал. Как бы, ну, мягко говоря, она не настроена на школу. Меня же нормально слышно? Да. Ну. Или ты за то, чтобы в школу ходить? При любых обстоятельствах жизненных. Да, я вообще за тот момент, что в школу, в принципе, ходить бессмысленно. Что Ну, ты да, там домашнее получишь, я обучение. не знаю. Домашнее обучение, да. И то по От него настроению. толку. От него толку больше будет, чем от школы, Ну честно да, говоря. естественно. Я за то, чтобы родители обучали, только вот и то, вот что жизненно реально необходимо. И пригодится. Вот То, что... именно. Как же я сегодня мучаюсь с микрофоном. Кувыркаюсь Да. тут. 39-32. Ну, что скажешь? Ну, Ещё по мотивам романа. оу. Еще и поэтому романа. Ну, пока заходит. Классический триллер, так сказать. Пропадает муж, который занимался не тем, чем кажется, но в целом хорошо. Были такие звезды, как Дженнифер Гарнер и Николай Костер-Вальдау, что уже для меня это вот я готов вынуть свое сердце и положить просто вот так вот. С тех пор тебе нравится Дженнифер Гарнер? Ну, в смысле, если про Костер-Вальдау Ну, ты Николая сказал, типа, говорю. вот, вот Гарнер А и мне- Вальдау. Нет, вообще в целом, ну, актера для Голливуда, скажем так, это хорошо уже как минимум. Но для меня Николай Костер-Вальдау занимает отдельное место в моем сердечке. Поэтому ему все лавры будут всегда. Даже если он, конечно, не Джон Сноу, как для всех там, знаешь, иногда бывает. Кстати, всегда бесило. Не, на самом деле Вальдау, он был примерно как Джон Сноу. Я вот, кстати, поймал такую фишку, что очень много Эй, людей кис, пересматривают «Игру престолов». Когда? Сейчас? Всегда. Ну, даже сейчас. Сериал. Казалось бы, он предназначен для просмотра в один только раз. В основном. На то сериалы и нужны. Ты его один раз посмотрел, и на этом все. А ведь есть люди, которые реально пересматривают. Да, например, я. Я посмотрела «Одни из нас» с тобой, с мамой. А, нет, смотри, загинай пальчики. Ещё завтра об этом тоже повторю. То есть с тобой, при монтаже, с мамой и с Надеждой сейчас еще пересматриваю. Да. Ладно, ты уже сказала, я как бы не знаю, то есть, ну, кое-где там как-то оно... Просто еще мало сериалов смотрю, и типа, ну, насколько те сериалы, которые я видела, они, первая серия, она обычно прям цепляет, прям ух, вау, и это ее, в принципе, задача основная, потому что, ну, человек, естественно, решает, будет он смотреть или нет в дальнейшем сериал. Уберите отсюда Николая Костер-Вальдау или возьмите человека, которому он вообще безразличен, ну, он просто забьет на этот серик. Ну, пока как-то вот оно, ну никак. Но мы-то будем, естественно, смотреть, потому что я по IMDb посмотрела его биографии, там он в каждой серии. Я так понимаю, он будет во флешбеках или как-то так. Так что остается надеяться, что его будет много. Прошу Ну, заметить, что я еще с 2 своих ночей, я еще нормально выгляжу. Я, конечно, опухший, отекший, но я еще нормально выгляжу. ты хорошо выглядишь. Да, ну, такое себе. Нет, ты хорошо выглядишь. Для человека, который Правда. 2 ночи провел, да. А ты в целом нормально выглядишь. Ну, Как еще бы бы не ты надо такое сказал. принижать себя. Вот именно. Даже если отбросить то, что тут Николай Костер-Вальдау, в целом сериал, ну, посмотрим. Он же не набирает с первой серии динамику. То есть мы будем потом в дальнейшем, ам, так сказать, наблюдать, как он развивается и наращивает темпы.
И за этим будет интересно наблюдать. А если уже приплюсовать то, что там будет Николай Костер-Вальдау, то там, конечно, уже, я думаю, хорошо будет, хорошо. Немножечко О, вот май, видно. Котя, Спит. какая пышечка. Сначала. Вот так вот. Вот. Просто. Ты похожа на стоматолога. С другой стороны, так сказать, это всегда приятно, когда затишье, и тут тебе буря, в хорошем смысле этого слова. Да, наверное. Иди ты сиськи развалил. Кибиди-доба-доба-доба-доба. Так, все, Yes, короче, yes, давай yes, yes. заканчивать. Давай. Мгм. Так, всем спасибо, кто смотрел, кто будет смотреть записи. Я постараюсь еще наделать каких-нибудь там, не знаю, моментов, но YouTube блочит абсолютно все. 10-я серия, кстати, одних из нас, она все-таки заблочена. Да, она есть Мгм. только в ВК по ссылочке через Бусти. Да. Вот. То есть, ну, правда, еще моменты сторис, которые я выкладывала, они, да, ну, типа, как предрекламка такая может быть. Что там творилось, было весело, потому что, ну, это одни из нас, и там Паскаль, там всегда весело. Вот. Будем, короче, ждать, когда Саня сможет посмотреть вторую Да. часть. Надеюсь, будем продолжать ее смотреть с Димой. Спасибо. Пока-пока. Да. Всем пока.